Я, я еще в таком шоковом состоянии, вот это буду вам рассказывать, точно не знаю, где оно прилетело, думала там, оказывается там. Так, так, пошкоджи, Ну забавы. Ужас стал. Прямо 5 метров от моей лоджии бабахнула ракета. Пол, пол пятого утра. Хорошо, что у меня были гордины и шторы полностью зашторены. И как бы вот это все стекло разбилось. На лоджии, на раме, на блоке балконном. Все вот это стекло полетело, немножко продержала гордина. Только эта сторона у меня. А те квартиры, которые на ту сторону выходят, они не пострадали. А кто из соседей ваших пострадав, не знаете? Ну, у них меньше. Это у них вот, вот три, у них у нас, наверное, все окна сюда выходят и по одна рама целая, а одна рама, например, разбитая. Фанера все закрыли, но фанера вот это она, извините меня до задницы. Вот. А пленки мне не хватило, надо еще пленкой закрыть. Я стояла вчера там в очереди. Хочу тут попросить. У меня есть эта записка. Дадут, что не дадут?